платья. в Бангкоке. И называется оно «Музей детских». Открытий. Находится оно в парке королевы Сирикит. Было оно здесь основано в 2001 году аж, а в 2014 году была реконструкция. И вот мы решили сюда приехать и посмотреть, что же здесь предлагается интересного. Потому что это не просто музей, но и разные детские игровые площадки, зоны. Ну что, посмотрим? Да. Вход бесплатный, но необходимо предъявить удостоверение личности. Это ID-карта, либо паспорт. Дают вот такую программку с описанием зон и Вот такие вот браслеты. деткам и родителям, которые потом прикладываются вон там на входе. Работает музей со вторника по воскресенье, то есть понедельник это единственный выходной, и с 10 утра до 4 часов вечера. Сам музей располагается на площади около 10 тысяч квадратных метров, из которых 7 тысяч находится в кондиционируемых помещениях, и 3000 метров это на открытой площади. Различные зоны, площадки игровые. Около 13 локаций здесь в музее. Вот в программке они описаны. К сожалению, аквазона работает только в субботу, воскресенье и праздники. Поэтому в нее мы сегодня, к сожалению, не попадем, потому что сегодня будний день. А также здесь рядом со входом есть вот такое интерактивное меню, где можно посмотреть, нажимая различные зоны, что там есть. Возможно, что-то сразу выбрать. Нажимаем и проходим. Вот закрытая аквазона. Наводит порядок. Первый поселок. Второй тоже пошел. Кто там? Динозавры. Ничего себе! Вот это да! Пойдете к ним? Да. Пойдем к ним. Да. Здесь был динозавр. И куда же он пошел? Куда? А потом он умер. Я сейчас внутри динозавра. И он сейчас идет. А здесь малыши. Смотри, какой он большой. Вот такой вот он огромный. Вот это ногтики. Гера, ты не боишься? Тоже испугался? Тут вроде бы не страшно. Прячетесь, да? Да. Какой? Ну еще раз попробуй. Нет? Нет. Ну давай еще раз. Какой? Да? Они не маленькие. Ну давай.
Нравится? Да. Вот этим занимаются археологи. А теперь помоем ножки. Смотри, какой я еще. А мне эту прабабушка записку написала. А это я научит. Физика, наверное. А еще можно поудюклачивать. А такой надо? Да. Пойдем. А вот, видимо, лучшие работы. А это я тоже работаю в субботу и воскресенье. По выходным тут готовят настоящие блюда. Вот шоколадка. Дема, где киса? Красиво, да, Яр? Да. Забудьте поставить лайк. Правильно. Да. Отправляешь смс-ку? Получил смс, Дем? Теперь ты отправляй. Нет, решил почтой. А здесь велосипеды, которые вырабатывают электричество, когда на них крутят педали. Ну что, попробуем один из них? Так. Тут у нас приделана колонка. Нажимаем на педальки. Ой, музыка пошла. Все, электричество кончилось. Здесь какой-то дисплей и лампочки. Но, к сожалению, они не работают. Вот еще интересно, если бы можно было вот этот вентилятор тоже запустить, крутя только педали. Вот есть еще домик. Вот интересно было бы, если бы свет в нем зажигался. Может быть, это все три нужно крутить, но два из них не работают. Да, большая акула. Что-то она тоже должна делать. Но такое впечатление, что она тоже не работает. Оп. Ничего не происходит. Здесь динамик. Видимо, должны быть какие-то звуки. Непонятно. Ну, в общем, какие-то штуки непонятные стоят.
Ну, может быть, кому-то и понятное, что-то здесь про них в описании все-таки есть, но половина из них, даже большинство, не работает. Вот еще что-то тут и тоже не работает. А это то ли разбирают, то ли собирают, то ли ремонтируют. Ну, вот это, наверное, самая забавная, понравившаяся игрушка. Отправь СМС. Зал народного творчества, древней бытности. Кто это идет? Слоник. Вот какие-то, видимо, домики. Кто это идет? Рыбка. Домик на сваях. О, этот побольше. Плетение из соломы. И различные украшения. Здесь можно посмотреть, как бы вы выглядели, если бы вы были гражданином какой-то другой страны. И сделать себе фото. Ну да, на кого-то повыше только они все-таки рассчитаны. Чуть-чуть не дотянулся, да? Да. Ну что там? Кубачика. Кубики! О, и здесь тоже какая-то игротека. Если это театр. И это театр теней. И сейчас будет представление. Да. Вон Дема там уже выбирает героев, рассматривает. О, Ярослав уже начал показывать что-то. Вот обучают театральному мастерству. Я его робота построил. Красивый. А здесь спортивная площадка. Можно просто посидеть, отдохнуть. Есть еще вот такой вот комплекс. А это игровая. Здесь детки до 2 лет. И вот Ярослава не пускают. Вот такая вот она игровая. Здесь вот можно сажать овощи. Будет Тёма морковку сажать? Или ананас? Да, сейчас выберу, скажи, да? Ну, это вот как 2 дерева. И здесь вот еще мягкие игрушки. Давай, ищи морковку. Где морковка? Нет, дальше. Не дошел. Вон там, да. Вот, оранжевенькая. Белое это что-то другое. Доставай. Оп. А где зайка? Кому морковку нести? О, еще карамбулу взял, да? Вот это урожай. Да, все возьмем, да? Где зайка? Кому понесем морковку? Ку-ку! Ква-ква. Ква-ква. Маленький лягушонок? Где она? Кто там? Там лягушка прячется? Да? Нет, кто там? Ящерка там, да? Большой ква-ква?
прячется, да? Кто это? Птички и лягушки, да? Кто там? Лягушка там? Вот она где спряталась. А это библиотека с разными книжками и журналами. И сюда уже пускают деток от 0 до 12 лет, о чем написано при входе. Кто ты там где нашел? Книжку какую-то? Вот такой интересный диванчик, ну или креселки в виде гусенички. Очень симпатичненько. Здесь сказки. Про Золушку есть. И разные другие. Молодец! Чемпион! И есть еще вот такая игровая комната. Сюда пускают не более 10 детей. Очень тщательно вот на входе проверяют. И вот сначала говорили, что только что зашли 10 детей. Ковид, больше не пускают. Видимо, какая-то она тут популярная. Хотя пока не очень понятно почему. Вот машинки и вроде бы как бы все. А на 20 минут сеанс, потом должно было быть 20 минут клининг, уборка, очистка. И поэтому нам предложили через 40 минут прийти. Но мы уже как бы все посмотрели, половина не работает, поэтому, наверное, это уже окончательная последняя игровая. Нам повезло, кто-то вышел и нас все-таки пустили, не пришлось 40 минут ждать. Потому что ожидание, конечно, смерть подобно. Что тут есть интересного? А, здесь разные профессии. Можно попробовать на себе. Это вот автосервис. Вам интересно, парикмахерская. Да, Дим, будешь парикмахером? Будешь маме делать всякие причесочки? Будешь маме массаж делать? Массаж будешь делать? Да, точно обещаешь? Честно, Дем? Да. Ну, спасибо. Да, как он так дует? Ну-ка, подуй. Фен. Не работает? Ну да, потому что он как будто игрушечный. Хотя на самом деле настоящий. Тут есть еще бигуди, расчесок куча. Ой, а здесь можно даже голову помыть. Как интересно. Ну, только воды нет. Отключили. Магазин продуктов. Я что берешь? Что готовить будешь? Салатик? Да. А Дема кассир, да, Дем? Кефирчик?
легкая в одну сторону, потом тяжелая в другую. Мама, у меня денег нету. И что, передумал покупать? Ой, идем. Ты решил баклажанчики все купить? Икру будешь делать? Кто там, Дем, кому звонишь? Папе. Так, что ты ему скажешь? Не звонит, да? Ну скажи, алло, алло, не слышно. А здесь детское телевидение. Так, вот есть гримерная комната. Все хорошо? Да. Прическу может поправить? Нет. Так, дальше что там у тебя? Ехала. Переодевалки, да? Так, ну и здесь. А здесь мы будем снимать передачу. Так, камера установлена. Оборудование готово. Осталось включить и начинать. Да. Что будешь снимать? Новости. Передачу про путешествия. Где путешествовать будем? В Таиланде. Говори-ка. Говори-ка. Что там, Дем, огород? Так. В магазине овощи передумал покупать, решил свои вырастить. Что это у тебя? Огурчик? Так, собираешь прямо с грядки, свеженькие, да? Тыкву бери, тыкву. Суп сделаем. Нет, вон ту бери, спелую. Это еще пусть полежит. Да, да, давай. Помидорку, ищи, где помидорка. Нет, это тыква, вон там помидорки. Да, правильно, давай, бери. Молодец, хорошую выбрал. А я буду пожалуй. На вызов поехал. Ну я буду лайк. Земля, космос, ответьте! Земля, мы космос, ответьте! Ну что, классный музей, полетели дальше! Ну что, чему-то закончили. Вот такой вот веревочный городок. Музей находится напротив торгового центра Тяку-Тяк.
что, музей нам понравился? Да, Было интересно? да. Очень жаль, конечно, что многие павильоны, выставки и аттракционы, так сказать, все-таки закрыты. Да. Поэтому не очень много чего можно было посмотреть. И основным разочарованием, конечно, аквазона оказалась закрытой. Пригласили в выходные, но как-то не совсем понятно. В выходные обычно очень много народа. А у них идет такая политика, что сейчас ковид, поэтому они опасаются сбора много народа, чтобы не собиралась толпа. Даже в некоторые комнаты очень много народа стараются не пропускать. И в то же время фонтаны работают в выходные, чтобы привлекать больше народа. Ну, немножко непонятно вот это, этот момент. Вот, но самый главный плюс, конечно, этого музея, это то, что его цена какая? Бесплатная. Вот это, конечно, очень выгодно. Особенно сейчас в такое странное время, когда хочется сэкономить. И если у вас больше, чем один ребенок, то это такой приятный бонус. Потому что все-таки до самого музея нужно еще ведь как-то добраться. А добраться, кстати, сюда можно либо на машине, либо на такси, что естественно. Ну и эконом-вариант – это на метро. Станция метро называется Мочит. Пешком идти минут 5, наверное, где-то 550 метров выходит, так что не так уж и далеко. Кстати, никакого кафе на территории музея нет, поэтому если вы спросите у персонала, где можно приобрести что-нибудь или перекусить, то вас отправят куда? Магазин. 7-Eleven, который находится напротив, как раз в торговом центре Микст Чатучак. Поэтому есть такой соблазн выйти к магазину и не вернуться уже в музей. Если вы, кстати, из музея выйдете, то вернуться в него еще раз будет можно, но опять через входную кассу. Касса бесплатная, выдадут новые браслеты. Кстати, когда вы входите, помимо паспорта, вас спрашивают ваш номер телефона и оформляют анкету. Надеемся, вам понравилась прогулка с нами. Не забудьте поставить лайки, подписаться. Всем пока-пока, до скорых встреч. Увидимся в следующих видео. Всем пока-пока. А еще здесь рядом интересное место. รักษาดินรักษายารักษาเศร้าภาษายกไต่ฟ้ากับแม่นแม่นผู้ดูแลแผ่นพื้นรักษายาการดูนะคะขอ